Такая вот голова, нос вот нос, смотрит на восход солнца в день весеннего равноденствия. Вот туда. А вот а, что еще стоит на подножках, камень поставлен сверху, вот он стоит, как отдельный мегалит. И вот такие вот камни мегалиты вот тут же рядом они как формируют арку сейчас мы подойдем посмотрим вот эти два мегалита которые формируют арку окошко опять же на восход солнца вот они между собой соединяются и формируют арочку врата вот этот камень сзади вот видно, что он стоит сверху на ножечках. Бунтарка. И еще там снизу вот такие вот скальные выходы. Вот этот э, камень сверху на огромной скале поставлен сверху. Это хорошо видно снизу с под скалы. Здесь интересно, вот опять же, под этой скалой вот такие две отдельные структуры, как смотрящие друг на друга. С носиками. Такое что-то заморфное. Первый комплекс. Случайно нашли у дороги шесть камушков с интересными заморфными. Заморфное начало и конец. Как будто мордащие. Это камушек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Еще один камень заморфного типа. Вот такие плиты. Расколоты на две части. Вот нос. Вот нос. Смотрит на восход солнца направлении. Так, прохожу снизу скалы. Здесь вот такая вот символика идет. Вот рисунок. Рисунок. Хоп. Вот. Высечки. Высечки. Снизу скалы. И тут же рядом слева под этим символом слева вот здесь на скале глаз вот он око бровь сверху четко глаз заросшим хум скала внизу речечка купелька плита, напоминающая плиту на хребте ключ. Там речка внизу. Очень интересный камушек, отдельно стоящий. И вот такой шар со следами, вроде бы как корневищ. Это бы остатки Корни дерева. До самого низа. Такой как нарост на дереве. Шар. Вот какие две плиты интересны друг на друга. Одна лежит на другой. Чашечник. Похоже на солярный знак. снизу скала, заморфный лик, напоминающий волка или лесу Направление восход. Солнце. Водоспад, которого нет на карте. И там купель. каскадные водопадики ниже того, что был вверху замечательный большой. Купели очень много. Очень живописно и красиво.